Prosimy do Bożej miłosierności, duszy всіх наших інтенцій, за всіх своїх молитв обіцяний, а в навертании для кожного из нас, наших близких. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в искушение, а избавь нас от злого. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona Tymi żeńczynami i błogosławiony plod łona Twojego Jezus. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в время смерти нашей. Аминь. Wierzę w Boga i Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego Pana naszego, jaki był zaczęty Ducha Świętego, narodził się z Dziewy Maryi, zamoczony w Liwonskim Wiwancie, skrzyżowany, pamiętny, był pochowany, zeszł do otchłani na trzeci dzień woskres pamiętnych, uzeszł na niebo siedzieć prawo Boga, a Ojca Wszechmogącego, a tu przyjdzie судить żywych i pamiętnych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół katolicki, jedność świętych, отпущение грехов, воскрешение тела, житие вечное. Отец Божий, верую Тебе, тело и кровь, душу и Господи, наимилейшего Сына Твоего, и Пана нашего Иисуса Христа, как превратить за грехи наши и всего свету. Тебе поболезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе поболезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе поболезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе поболезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе поболезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе поболезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе поболезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе поболезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе поболезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе поболезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Ойче спрадвечный, охвяную Тебе тело и кровь, душу и боскость наимилейшего Твоего Сына и Пана нашего, Иисуса Христа, Как превратить за грехи наши и всего свету. Тебе Его болестной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе Его болестной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе Его болестной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе Его болестной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе Его болестной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе Его болестной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе Его болестной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе Его болестной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе Его болестной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе Его болестной муки. Будь милосердный до нас и до всего свету. Отче Скоротечный, охвяную Тебе тело и кровь, душу и боскость наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего, Как превратить за грехи наши и всего свету. Тебе Его божественной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Тебе Его болезной муки, Будь
Будь милосердный до нас и до всего света. Будь милосердный до нас и до всего света. Будь милосердный до нас и до всего света. Будь же справедливым, даруй тебе тело и кровь, душу и кости, увеличившего Сына и Пана нашего, Иисуса Христа. Как прощить за грехи наши и всего света. Будь милосердный до нас и до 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 всего света. Отче справедливый, даруй тебе целую кровь, душу и плоскость, наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа. Как прощить за грехи наши и всего света. Тебе Его болезная муки, Будь милосердный до нас и до всего света. тебе Его болезная муки, Будь милосердный до нас и до всего света. тебе Его болезная муки, Будь милосердный до нас и до всего света. тебе Его болезная муки, Будь милосердный до нас и до всего света. тебе Его болезная муки, Будь милосердный до нас и до всего света. тебе Его болезная муки, Будь милосердный до нас и до всего света. тебе Его болезная муки, Будь милосердный до нас и до всего света. тебе Его болезная муки, Будь милосердный до нас и до всего света. тебе Его болезная муки, Будь милосердный до нас и до всего света. тебе Его болезная муки, Будь милосердный до нас и до всего света. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuйся над нами и над всем светом. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuйся над нами и над всем светом. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuйся над нами и над всем светом. Okrowi woda, jaka ja wypływa z Najświętejszego Serca Jezusa, jak krynica miłosierności dla nas. Okrowi woda, jaka ja wypływa z Najświętejszego Serca Jezusa, jak krynica miłosierności dla nas. Okrowi woda, jaka ja wypływa z Najświętejszego Serca Jezusa, jak krynica miłosierności dla nas. Jezu, Święta siostra Faustyna, święty Jan Paweł II, błogosławiony ksiądz Michał Zapoćko, błogosławiony ksiądz Bronisław Markiewicz. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. И с Духом Твоим. Мужи галилейские, чему стоите, вглядаетесь в небо? Гэты Jesús, узяты от вас у неба, прийде так само, як ви бачили його, узыходячим на небо. Аллилуйя. Эту святую имшу отправляю за всю нашу парафию. Для живых и для каждого из вас прошу Божьего благословения, возрастания в Божьей любови, ale tak samo łaski nawiertania, a dla pamiętnych radości życia wiecznego u Waladarstwie Niebiesnym. Prosim za wszystkie nasze grzechy, aby mogli z czystym sercem slaść эту najświętejszą ofiarę. Spowiadają się Bogu всемогутному И вам, братья и сестры,
што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышине Богу, А на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Тебя, великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владыка небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Владыку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами, які береш на себе грехи і світу, прийми моє наше, які чатиш праворожайця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Аминь. Молимся. Всемогутный Боже, у Него шествие Твоего Сына, это возвышение человечей натуры. Прими от нас подяку, якие мы полные святой радости Тебе узносим, с надеей, что як члены нестычного тела злучимся с им нашей головою в вечной славе, які с Тобою живей владарить едности Духа Святого, Бог правду все веки вечные. Аминь. Узнесся на очах їхніх читання книги «Дій апостолів». Першу книгу я написав Теофілі про усе, що робив Єсус і чого вчив від початку аж до дня, у яких узнесся, давши про Духа Святого загады апостолів, яких вибрав, де перед якими з'явився живим після своєї муки в шматликих доказах. На протягу 40 днів об'являвся їм і казав про Божие володарство. І коли разом ели, наказав їм не доходить з Єрусалима, але чекати до Царного Отцом, про що ви чули від мене. Ян хрестил водою, а вы будете окрещены праз некоторый день Духом Святым. А собранные пытались у Его: Пане, ці не в этом часе ты отбудуешь королевство Израиля?
Ён жа адказаў ім: не вам ведаць часы ці поры, якія Отец прызначыў сваёй уладай. Але прымеце моц Святого Духа, які на вас сыдзе, і будете моими свидетелями в Иерусалиме и во всей Юдее, и в Самарии, и аж до краю земли. И сказавши это, он узнесся на очах ихних, и облако забрало его з ихних очей. И коли они пильно узирались у неба, и он заходил, вот два мужи стали перед ними у белой одежды и сказали: мужи галилейские, чего стоите и вглядаетесь у небо? Гэты Езус, узяты ад вас на неба, прыйдзе таксама, як вы бачылі яго, калі ён узыходзіў на неба. Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Узнесся Бог под радостные вокличи. Узнесся Бог под радостные вокличи. Все народы пляскайте в долони, радостным голосом воскликайте Богу. Бог грозный Пан наивысшейший, великий владарь над усей землей. Узнесся Богу под радостные вокличи. Узнесся Бог под радостные вокличи, Пан при гуках трубы. Спевайте Богу, спевайте, спевайте нашему владарю, спевайте. Узнесся Богу под радостные вокличи. Владар усей земли Бог, Ему гимн спевайте. Бог владарит над народами, Бог сидит на своем троне святым. Узнесся Богу под радостные вокличи. Читание послания святого апостола Павла до Ефесцев. Брати, молю вас я, в'язень Пана, приступать годне покликання, яким ви покликані, з усьою покорою і лагодністю, з довготерпливостью, терпящи один одного у любові, стараючися заховать єдність Духа у союзі миру. Одно тело и один Дух, як і ви покликані у одной надії вашого покликання. Один Пан, одна вера, один хрост, один Бог и Отец усіх, який над усіми і праз усіх, і во всіх нас. Кожному з нас дадена ласка поводле меры Христового дара, и Он поставил одних апостолами, других пророками, інших евангелистами, інших пасторами и наставниками, для виховання святих, для справи служения, для будования Христового тела, поколь усе мы придем до едности веры и познания Сына Божьего, до человека досконалого, до меры сталости поводле Христовой полноты. Это Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Идите, научайте все народы,
все дни, аж до скончения веков. Аллилуйя, Аллилуйя. Pan z wami. I z duchem Twoim. Zakończenie Świętego Ewangelia Pawła dla Luki. W ten czas Jezus сказал своим учням: так написано, что Мессия повинен терпеть и воскреснуть в третий день с мертвых, и в Его имя повинны обвещаться покаяние для отпущения грехов усім народам, починаючи від Єрусалиму. А ви свідки этого. И вот я пошлю до вас обетование Отца моего, а вы заставайтесь в городе, покуль не опрометесь у моста звышини. Потом вывел их аж до Бетании и, поднявши руки свои, благословил их. И коли благословил их, развитался с ними и узнесся на небо. И они поклонились ему, и с великой радостью вернулись в Иерусалим, и были весь час у святыни, и благословляли Бога. Это слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Флоренс Червик. Это плывачка такая, на долгие дистанции, на вельми долгие. Некалькі слынная была и знаная с того, она народилась в году 1918, что двойчы переплыла канал Ля-Манш. Калі гэта чыніла, вядома, там яшчэ не было костюмаў розных, якія абараняюць сваё цела, абмазвала рыбім жырам, каб яно сагравалася, каб не траціла цяпла. И певного разу постановила, что хочет побить рекорд сусветный и переплыть канал Сан-Педро. Все было добро. Было 200 метров до берега. И в певном моменте затрималась. Перестала плыть. Хоть и шла на рекорд, и то с великим запасом на этот рекорд сусветный. И не была. По ей выплыли. И я туда стянули. 200 метров. Выдається, что переканала шмат километров водой, шмат годин, шмат дней провела в этом канале, в воде плаваючи на плыву. Коли вышла на берег, рыбальцоры пытали у нее, что здарилося, чему ты не побила этот рекорд, что сбылося? Она говорит, коли я была амаль 200 метров до берега, я убачила туман. И этот туман прикрыл берег. А тем самым я стратила свою цель. И говорит так, а коли я трачу цель, я так само трачу силы своего життя. Брати і сестри, сьогоднішній день нам говорить про нашу цель, яким єсть. Життя вічне. Незвичайно, бо Ісус Христос сказав, іду туди приготувати вам місце, а коли прийду, приготую, вернуся по вас и заберу, как вы уже были не сами, а и были со мной. У другом месте Иисус Христос скажет, где Он есть и где Он проживает, где Он пребывает, где Его можно найти, в каких местах. Коли Юрий Гагарин вернулся з космосу, чули мы гэтыя словы, якія хтосьці бы сказаў, што ён сам сказаў, што быў у небе, але Бога не бачыў. Гэта слова да яго не належыць, гэтыя словы ён не прамовіў. Гэтыя словы у яго вусна улажыў тады прыводца, які быў Хрушчоў. Бо ён так моцна бароўся з атеізмам, бароўся з Паном Богом, бароўся з хрысціянствам. І сказаў, скажи так, што ты быў там зверху, а Бога не бачыў. Браты и сестры, Бог не живе у нас на таким поверхе, альбо у нас на стриху, на святыні.
Не. Ісус Христос каже докладно, у Святым Писании мы прочитаем, когда буде говорить про «Де Он есть». «Хто виконує мою волю, ти есть я». А воля того, кого я виконує, есть Бога. И я есть этим Богом, який зійшов з неба. Я есть тут, напів, скаже так, Іван, він докладно читає. Але я есть и одразу там. Де ж ти Бог? Хоч був тут у тілі людським, але вже так промовляв тоді. Та де є Бог? Як і не везде. Він не живе на другій поверсі. От тоді треба було б нам на другий поверх войти. Він є посеред нас. І це від нас залежить, чи ми хочемо прийняти Його допомогу, Його владу, яку Він хоче нам дати. Сьогодні ми в антифона на уваход почули слово вельми популярне. Брати ізраїльські, чому стоїте і узираєтеся в небо? Гэты сам Єсус, який у небо узыходить, з гэтага неба прийде, каб забрать вас до себе. І гэта ёсць цель нашей знагароды. Калі мы живем толькі для справ земских, то что нам з гэтага? Нічого не прийде. Але калі мы будем жить для справ людских, для справ Божьих. У Деяниях апостольских, а под конец Деяний апостольских есть здарение, есть, что святый Павел плыве кораблем. И в певном моменте появляется великий шторм, буря, ураган. Так что все там, какие моряки, ледь уходят живой. Этот шторм триває не день, не два, аж 2 тижні. И уже моряки хочут поддаться, хочут выпрыгнуть с этого корабля, хоть уже нема шансу. А Павел в этот час более-менее має бачення Божие. И приходит до моряков и говорит: ведаете что? Коли вы выпрыгнете отсюда, вы все погибнете. Коли останетесь на этом корабле, я все бачу, мы оцелеем. Правда, корабль не оцелеет, але мы все выживем. І справді, так все відбулося поводле слов Святого Євангелія Деяния апостольських. Чи це не наше життя? Ми маємо свій корабль, свої справи, свій світ, свої доброти, свої приємності, які треба мати, звісно, ніхто не говорить, що ні. Але коли вони у нас забирають Пана Бога, то приходить шторм. І Він хоче розвалити цей корабель. И этот шторм говорит: я не позволю, как ты затонул. Я хочу, как ты наново доверился Пану Богу. Пока все спокойно в житті, то навіщо мені Бог? Пока все ровно в моєму житті йде, то куди я йду сам? Але коли появляються якісь болі, якісь непокої, якісь тяжкості, такі, які чоловік не може мені допомогти, або моє знайомості, або моє майомості, тогда я шукаю Пана Бога. И оказывается, что этот шторм нашего життя, хоть он может и разбивает наш статок життєвий, наши справи, наши планы, але рятує нас на життя вічне. И Иисус Христос пришел с неба на землю, как дать нам незвичайное життя. И сегодня мы почули у молитве, у коррекции перед читаниями, того, что узышел на небо, как узвысить нашу натуру человеческую. Як великий дар, дякуючи сьогоднішній урочистості чоловіка тримовує. Наша натура незвичайна, бо вона так само колісті, повстане на ново з праху землі, как войти по обіцяную нагороду, для якою всі нам дають. Але це від нас залежить, чи ми хочемо прийняти, чи ми хочемо відкинути. Приклад 2 святих, Перпетуа і Феліція. Вони вспоминаються у каноні, так само першої молитви евхаристичної, а так само у літанні святим вспоминається, так само разом співається Перпетуа і Феліція, не співає, або відказує: молітеся за нас. Перпетуа была панной, была женщиной, которая имела свою маемость, имела свои прислуги. Одной из служанок была Фелицита.
Препатула, дзесьці пачуўшы Божае Слово, так моцна ў яго поверила, закахалася ў Езусе Христе, што хацела і абвяшчала сваім жыццём, што цэлая сям'я навярнулася. І таксама пад уплывам яе навярнулася яе служанка Феліцыта. Але прыйшоў перасвет хрысціянства вельмі вялікі. Препатула, якая ўжо нарадзіла маленькае дзіця, яна мела некалькі гадоў, яе закрываюць у вязніцы. Таксама і Феліцыту. Феліцыта тады знаходзіцца ў стане благаславлення. Яны знаходзяцца ў розных мясцах, розных вязнях, але амаль блізка сябе, у розных цэлях. І ў пэўным моманце, калі ўжо удаецца ім пахрысціцца, бо былі не хрышчаны. Так, Пан Бог пакіраваў іхнім жыццём, што яны атрымоўваюць сакрамент хросту. І некалькі тыдняў пазней, бо чакалі, аж будуць у Калісеі разіграны якісь гульні, каб іх там публічна забіць, каб высмець хрысціянства, выводзіць таксама іх, калі яны ідуць на калідоры, сустракаюцца разам і абнімаюцца, і цалуюцца, і гавораць: «Супакой табе, сястра, супакой табе». Браты і сёстры, падчас кожнай святой імшы, пасля благаслаўлення, святар не гаворыць, калі благаславіць, а заўтра, альбо да наступнай нядзелі, або там да чацвярга, або там урачыстасць мае ці штосьці сустрэцца. Не гаворыць так. Апошнія словы яго гучаць: «Ідзіце ў супакоі Хрыста». Просім, каб і мы гэты супакой мелі ў сваіх сэрцах, каб мы гэтым супакоем умелі дзяліцца. Бо Jesús Христос, узыходзячы на неба, гаворыць: «Супакой вам даю, і супакой мой пакідаю вам. Не так, як дае вам свет, я вам даю іначе на жыццё вечнае. Амин». Веру в Бога Отца Всемогутнего, Створителя неба и земли, всего вашего имя вашего, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего единородного, Царя народженного, верующими веками, Бога от Бога, святого от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, раз якого еще сталося, и Он для нас, людей, и для нашего збавления, зашел с неба и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, а подле Писания, и взошел на небо, сядись праворуч Отца, и знов прийде в хвале, судить живых и померлых, и яко благодарству не будет конца. Верую в Духа Святого, Пана и Животворцу, який зайца и сына походить, якому разом зайцом и сыном належить поклонение и хвала, який промовлял раз пророков. Веру в один святый католицкий апостольский костел, вызнаю один хрост для отпущения грехов, и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Братья Христа, який зайшов на небо і сидить праворуч Отця, та віра представив Богу наші, я просьбую. Молимся за святый костел, каб ён мужно обвещал Божию правду и указывал свету вечной каштовности. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за миссионеров, каб яны обвещали Христово избавление усім народам. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за народы, якія переживаюць конфликты, каб запанаваў у іх краінах доўгачаканы спакой. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто не разумее годнасці людскога цела, каб яны зразумелі, што яно прызначана для ўдзелу ў вечным жыцці. Тебе просим. Выслухай нас, Пане.
Молімся за тых, хто прабывае здалёк ад сваёй сям'і, каб яны вучыліся з роднымі праз малітву і ўдзел у сакраментах. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб надзея на вечнае жыццё заахвочвала нас да сумленных выканання наших штодзённых абавязкаў. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Boże, wysłuchaj prośby i uczyń, jak my przez sprawiedliwe życie na ziemi dosięgnęli wiecznego życia z Chrystusem, niebo wszyscy, jakogo się świadkujemy i z Tobą żyje, i благодарить przez усилики вечные. Amen. Номер 225. Тиедность молюсь, где крылы изникаю, где плавается ракой. Тиедность молюсь, где крылы изникаю, где плавается ракой. Там сострадается небо землей, там благодать покой. Там сострадается небо землей, там благодать покой. Со злом девары борюсь, душою согреваюсь, зеркало льется ракой. Там сострадается небо землей, там благодать покой. Там сострадается небо землей, там благодать покой. Молитесь, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец и Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Ojcze sprawiedliwy, pokorna, składając Tobie rzekłą achwiarą uroczystostью Niego chrzcie Twojego Syna. Дозволь, просим, как разгорее святый обмен даров, мы вознесли наше сердце до неба, раз Христа Пана нашего. Аминь. Пан с вами. И с Духом Твоим. Укору сердце. Узносим тебя, Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, скучна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ojcze, усемагутны вечны Божа праз Христа Пана нашага. Ён пасля свайго з мёртвых паўстання адкрыта з'явіўся перад усімі сваімі вучнямі і на іх вачах узнайшоў на неба, каб мы маглі удзельнічаць у яго боскім жыцці. Таму адкупленае чалавечества ва ўсім свеце радуецца ў воскресенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, рассадна на вышинях, благословенный Твой, кто приходит у имя Пана, рассадна на вышинях. Милостивый Отче, покорно просим и молим Тебя, раз Иисуса Христа, Сына Твоего, Пана нашего, как принял и благословил эти дары, это приношение, эту святую и бездоганную ахвяру, складаем ее Тебе найперв за Твой святый католицкий костел. Будь ласкавый одорвать с упокоем, аховывать, єднать и кировать им во всем свете, разом со слугой Твоим, Папом нашим Львом XIV, Biskupом naszym Józefem
i усіх, хто вірно заховує і визнає католицьку і апостольську віру. Пам'ятай, Пане, про слугів Твоїх. І про всіх тут присутних віру і відданість, яких Ти ведаєш, за їх ми приносимо Тобі эту ахвяру хвали, і вони так само її Тобі приносять за себе, за усіх своїх близьких, за откупление своих душев, за надею на збавление и уратование сносят свои молитвы до Тебе, до Бога вечного, живого и правдивого, у едности с усім костелом, у наисвятейший день, коли Пан наш, Твой Сын одинородный, узнес до хвалы по Твоей правице, з'єднав з собою кволую человечую натую, нам вспоминаем благословленную за всюду Панну Марию, Мать Бога и Пана нашего Иисуса Христа, а так само святого Юзефа, обранника наисвятейшей Панны Марии, святых апостолов и мучеников Твоих Петра и Павла, Андрея, Якуба, Яна, Тамаша, Якуба, Филиппа, Варфоломея, Матфея, Симона, Княта, Клемента, Сектеса, Корнелия, Лауренция, Хризома, Яна, Павла, Косу и Даняна, и всех святых, и про их заслуги, нехай во всім аховує нас Твоя опека. Пане, ласкаво прийми, просим, эту ахвяру от нас, Твоих слугов и от всей семьи Твоей, заховай дни наши у Своем супокои, збав нас от вечного осуждения и долучи до Твоих выбранных. Просим Тебя, Боже, мощью Твоего благословения, освети эти дары и учини их досконалою и милою Тебе ахвярой, как стали сеяны для нас телом и кровью Твоего наимилейшего Сына, Пана нашего Иисуса Христа. На передней муки Он взял хлеб у своей святые и достойные руки, поднял в очи до неба, до Тебе, Бога, Отца Всемогутного, и подяку Тебе складаючи благословил, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Вярите и ешьте з этого все, Бог это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Подобным чином по вечере узял гэтый почестный келих у свои святые и достойные руки, знал Тебе подяку складаючи, благословил и подал своим учням, кажучи: «Бярите и пите з его все, Бог это есть келих крови моей нового и вечного заповеду, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таємниця веры. Овершаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего пришествия в хвале. Пане, мы слуги Твои и Твой Дух Святый, вспоминаем благословленную мукию воскрешения, так само хвалебное у Него шествие Иисуса Христа, Сына Твоего, Пана нашего, складаем наисвятейшей величи Твоей, с Твоих даров и щедротов, ахвяру чистую, ахвяру святую, ахвяру бездоганную, хлеб святый життя вечного и келих вечного збавления. Взглянь на ее милостиво и спогадно, и ласкаво прими ее, як принял дары праведного слуги Твоего Авеля, ахвяру патриархи нашего Авраама, и святую бездоганную ахвяру, якую принес Тебе наивысшейший святар Твой Мельхизедек. Покорно просим Тебя, всемогутный Боже, загадай своему святому анёлу занести эту ахвяру на Твой небесный алтарь, перед обличием Твоей боской величи, как завсёды все мы, які удельничаем в этой ахвяре алтара и примаем наисвятейшее тело и кровь Сына Твоего, отрымали щедрое небесное благословение и ласку. Памятай, Пане, так само про слугов Твоих, які одышли перед нами со знаком веры и спять у супокои. Просим Тебя, дай им
i усім, хто спочиває у Христі, перебувати у місці зутішення światła i спокою. Так само і нам, грешним слугам Твоїм, які сподіваються на велику милосердність Твою, будь ласкаво дать удел у єдності з Твоїми святими апостолами і мучениками, з Яном, Стефаном, Матвеем, Варнавом, Игнацием, Александром, Марцелином, Петром, Фелицитой, Перпатоей, Агатой, Луцией, Агнешкой, Цицилией, Анастасией и всеми святыми Твоими. Уведи просим и нас в их супольность, не для наших заслугов, а не дякуючи Твоему правочению, праз Христа нашего, Пана, праз якого Ты, Божа, все эти доброты неспыльно створаешь, освячаешь, оживляешь, благословляешь и нас ими наделяешь. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Божа, Ojcze Всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, празу все веки вечные. Аминь. Называемся детьми Божьими и изъявляемся тому, осмеливаемся сказать: Отче наш, который в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, избавь нас от всякого злого, дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прища Збавцы нашего Иисуса Христа. Будь Твое володарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, али на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаешь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Боже, я Тебя на себе, раки свету, смилуйся над нами. Ангел Божий, я Тебя на себе, раки свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, я Тебя на себе, раки свету, одари нас упокоем. Вось бараnek Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, как Ты вошел до меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Номер 22. То споживание мое, светло и добро мою, будет во мне и я, и жить будет вечно. Я в этом преживу, я жизнь, что с неба,
Молимся. У всемогутный вечный Боже, Ты ушел на землю, даешь нам удел в небесных таямницах. Просим Тебя, напомни наше сердце тугою по небе, где наша человеческая сутность, пробывая с собою в Христе Иисусе, яки живей владарить на веки вечные. Аминь. Примите уже благословение. Пан с вами. И с духом Твоим. Похилите ваши головы на благословение. Пусть всемогутный Бог нехай благословит вас, бо сегодня Его одинородный Сын взошел на небо, как и вы могли прийти туда, где Он пробывая в славе. Аминь. Христос, посля Своего змертвых повстания, з'явивши своим учням, нехай Он будет для вас литостивым судьёю, коли прийде судить живых и померлых. Аминь. Христос сядить у славе праворучайца, нехай Он одорить вас радостью своей присутности, Бог обещал, что будет с вами до конца свету. Аминь. Благословение всемогутного Бога, Отца и Сына и Духа Святого, нехай сыйде на вас и застанется назавсёды. Аминь. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михаиле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пастор злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божою, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які нас благодушною по світі. Аминь. Номер 272. На честь Пана буду спевать, и он меня не насытил добром. На честь Пана заспеваю, насыщает он меня добром. На честь Пана заспеваю, насыщает он меня добром. На честь Пана буду заспевать, и он меня насытил добром. На честь Пана заспеваю, насыщает он меня добром. На честь Пана заспеваю, насыщает он меня добром. Нехай будет похвален Наисвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, нехай будет похвален. Наисвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, нехай будет похвален. Наисвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса